неуютном краю 9 месяцев царствует холод. Здесь деревьям расти до небес не дает мерзлота. Среди тундры бескрайней затерянный маленький город, необычный и гордый, а имя ему Воркута. Здесь стоял Воркутлак, он оплачен ценою немалою, где этапы прошли, там по рельсам бегут поезда, и спешат эшелоны с углем, и под каждою шпалою недопетая песня, убитая чья-то мечта. Но пройдя через ад, люди город и шахты построили, это страшное время украло у жизни года. С лагерей и заборов колючих версталась история. Невеселая повесть, тяжелая быль Воркута. Где ни глянь, среди тундры то склеп одинокий, то кладбище душ загубленных вечный, безвестный приют. Там, на месте расстрелов оленей, бескрайнее пастбище и густая трава, а в июне ромашки цветут. Пташечка, не грусти, не тоскуй обо мне. Вдалеке вижу поле ромашечка, расцветает в своей красоте. Над землею простор синий, солнце яркое тихо плывет, аромат от садов зеленеющих сквозь окошко в темницу идет. И несет он любого спасителя, утешение в минуты тревог и сознание, что ради учителя испытания я вынести смог. Одиноко холодная камера, стены серые, мрак, тишина. От тоски вдруг душа моя замерла, на ресницах блеснула слеза. Не стучися, о пташечка милая, но лети в дорогие края, где живут мои братья любимые, где осталась родная семья. Передай им любовь драгоценную и прощальный привет. Передай, оставляя здесь плоть эту бренную, ухожу неземной, чудный край, где святая отчизна небесная ожидает всех верных Христу. Там совместно с Христовой невестою счастье вечное я обрету. Не стучися в окошечко, пташечка, уж не слышу я пение твое. В окошечко